Всем привет, друзья! С вами Александр Гуртовой и Руслана. Привет. Напоминаю, что мы находимся в Египте, заселились в отель Иль Меркато. Позади нас находится фасад данного отеля. Прилетели сюда на одну неделю за $470. И сегодня, друзья, с самого утра мы решили поехать на очередной рифовый пляж, который называется Пальма. Он как бы платный от этого отеля, возят бесплатно, а за вход надо платить по $2 с человека. Мы решили просто все пляжи объездить, и сегодня будет уже завершающий. Есть, конечно, еще один песчаный, который называется White Beach, но он находится в той же лагуне, в которой мы вчера ездили на песчаный, как он назывался? Терезина. Потому мы решили на White Beach не ехать, а съездим еще на Пальму, посмотрим, как там. Также снимем, как всегда, для вас коралловый риф, покажем полностью весь обзор пляжа. И, возможно, завтра, я не знаю, у нас последний день, поедем еще раз на риф. Это самый первый пляж. Если вы смотрели все видео с Египта этой серии, то вы понимаете, о чем идет речь. И совсем скоро уже подъедет наш шаттл-бас, поэтому, друзья, заранее можете поддержать нас лайком. Всем приятного просмотра, скоро увидимся на пляже. Так, друзья, добрались мы уже на пляж Пальма. Сегодня, к сожалению, очень ветреный день. Сколько там ветер по погоднику? 35 километров в час, это первый раз. 35 километров в час. Да. Зачем вы сюда приехали? Ну, мы хотели поплавать, но я, наверное, плавать не буду. Несмотря на это все, я буду плавать, потому что я взял с собой маску, взял ласты, я обязан посмотреть подводный мир. Я надеюсь, все закончится без последствий. Смотрите, давайте посмотрим пляж. Получается, есть небольшой ресторан, да? Да, есть. Это ресторан, кафе, смотрите. Вот так выглядит пляж. Получается, спускаетесь, лежаки, матрасы. Стоимость от отеля $2. Если вы сами приедете, я не знаю, возможно, и дороже будет. Можете наблюдать на горизонте везде красный флаг. 2 понтона я наблюдаю. И мы решили где-то подальше от моря, вот здесь, расположиться. Пляж нельзя со своей едой. Меня забрали только что апельсину. Да, только в воду можно брать, и да? всё. Ну, к сожалению, да. Хорошо, хоть ты не взяла чего-то больше, да? Да. Пошли подойдем еще к морю. Пошли. Смотрите, есть хороший понтон, но я что-то не вижу, чтобы кто-то купался. Очень большие волны. А? Очень большие волны, прям смотри. В прошлый раз на рифе тоже были не маленькие на самом деле. Руслана просто меня отговаривает купаться, смотрите. Так там буйки даже есть, нормально. Ну, что тебя не выбросило куда-то на риф. Ну, сейчас посмотрим, короче. Адаптируемся. Я надеюсь, что у меня все-таки получится поплавать. Смотрите, пройдемся еще немного по пляжу. Играет музыка, покажем, как все выглядит. Я не пойму, зачем вот этот мелкий заход здесь сделали. Это кораллы. Кораллы, просто типа в кораллках с детьми. Также, смотрите, на вторую сторону можно пройти. Блин, так шумно. Опять будет музыка, авторское право. Кстати, Люди, вот видишь, смотри, здесь люди, ветра нет на этой стороне. люди вон Отвали. внизу вообще легли. Мне кажется, Да. там его еще меньше. Я тоже так думаю. Так что, возможно, сейчас поменяем свое местоположение, пройдемся, вот, расследуем, как говорится, Я все. еще хочу посмотреть, сколько здесь стоит фреш. Фреш? Да. Ты хочешь этот... Кстати, у меня есть смутное сомнение, что они говорят, что делают тебе фреш из манго, а сами наливают обычный Не, сок. они при тебе его делают. А, ну если при тебе, то это еще как вариант. Смотрите, как ветрено, друзья. Капец, как можно купаться. И я смотрю, люди внизу реально со своими полотенцами. Тут, смотрите, никого нету. Лежаки прямо на любой вкус и цвет, да, вообще выбирай. нигде нет цвета. Ой, сложный будет денек. Просто у нас, я же говорил, полноценный последний день. И я хотел бы его тоже провести насыщенно, но ветер нам мешает это сделать. Очень прохладно. Короче, будем надеяться, что у нас все получится. Вот ветер утихнет немножко. Руслана уже, я смотрю, так встала, Я мерзнет. думаю, не зря я кофту с собой взяла. Еще думала, брать ее или не брать. А я не взял, буду в полотенце Да, я тогда. тебя буду греть. Окутаюсь, Руслана будет меня греть. Так что, друзья, не знаю, надо сейчас искать нормальное безветренное место. Возможно, вниз туда спустимся. Если там будет лучше, то остановимся там. Потому что, как вы слышите, ну, хотя у меня стоит защита от ветра на камере, я думаю, вам не сильно ветер слышен. Но так как он настолько сильно дует, возможно, даже вы его тоже ощущаете. Смотрите, где люди лежат. Тут целый пляж внизу. Как парадки паранжу раздувает. Ага. Это жесть, короче. Очень дует. Сейчас будем менять, наверное, местоположение. Так, пойдем вниз. Спустились мы, друзья, только что вниз. На самом деле ветер идет с моря, потому тут останавливаться внизу, на вот этом песчаном пляже, не вариант. Мы сейчас еще пройдемся по понтону, посмотрим волны. Хотелось бы глянуть вообще, кто-то плавает сегодня или нет, потому что, как вы видите, все просто в одежде, в платках.
закутанные ходят и смотрят на море. Это, честно говоря, очень сильно расстраивает. Потому что очень холодно, я не знаю, как можно здесь купаться даже сегодня. Я на самом деле, друзья, каждый раз для вас снимал коралловые рифы, но я хотел, чтобы этот пляж тоже не был исключением и попробовать все-таки залезть и снять. Но я подхожу все ближе и ближе к спуску, и мне становится все как бы не то что страшно, а все какое-то такое жуткое такое состояние. Сейчас я покажу вам, почему я так настроен, скажем так, негативно. Смотрите, какое жесткое течение. Это просто жесть. Хотя, мне кажется, на рифе было что-то похожее. Как ты думаешь? Вообще очень холодно, тут и такие сильные волны, и вот охранник говорит, что течение нельзя плавать, он сидит и не пускает никого. Да, то есть даже если я захочу поплавать, меня просто не впустят сюда, физически будут заламывать. Смотрите, какая жесть происходит. Я не думал, что будет сегодня такой шторм, если это можно так назвать. Капец. Смотри, какие волны. Такое чувство, что она прямо сюда сейчас зальет, да? Очень. Короче, будем уходить отсюда, а то мне кажется, что нас вам не слышно. Возвращаемся, друзья, с очень пониженным, мягко говоря, настроением. Я хотел, несмотря на вот это все, хотя бы на 5 минут окунуться и поснимать для вас коралловый риф. Но я настолько расстроился, что я просто... Даже Руслан мне говорит, я тебя не пущу, я тебя не пущу. Я говорю, да я по-быстрому туда и обратно. А уже мы подошли к самому спуску, и там сидит охранник, который сказал нет. Он надел цепочки, надел всякие эти тряпки там. И короче, сидит, смотрит, что даже никто не да, и подходил. сидит специально смотрит, чтобы кто-то случайно там не подбухнул или еще что-то и не начал, короче, плавать. Потому что это действительно на самом деле небезопасно. Если вы помните, когда мы были на пляже Риф, я рассказывал, как ко мне подходил мужчина, который нас смотрит, кстати, передаю привет, если вы тоже смотрите сейчас. И его выкинуло на риф и полностью как бы поцарапало все ноги, живот. И вот эта ситуация, которая происходит на данный момент, может оказаться аналогичной, если я туда полезу. Нет, ты не И полезешь. знаешь, что самое обидное будет? Что целая неделя прошла отлично, а в последний день на пляже меня может швырнуть об кораллы, да? Лучше не надо этого делать. Мне кажется, мы, наверное, просто пофоткаемся здесь, полежим, позагораем. Это, короче, тот отдых, который я больше всего ненавижу. Ну, а что делать? Я его Пойдем называю, знаешь, как тюленей отдых. Я знаю, ну а что Когда ты просто сделаешь? лежишь, еще тут надо коктейльчики, барчик, короче, Да. фудкорт, типа снеки, ну, Ну, здесь такого нет. такое. Пошли, короче, хотя бы место найдем безветренное. Пошли. Смотрите, друзья, поднялся к ресторану. Хочу вам полностью обзор, такой панораму сделать на весь пляж, чтобы вы имели понятие, как он целиком выглядит. Смотрите, получается, есть две части. Вот справа очень много лежаков. 2 понтона, даже 3 есть еще. И вот слева, мы в левой части остановились, там менее ветрено. Также здесь ресторан, бесплатный душ, туалет. Ну, в целом, для тех, кто в нормальную погоду сюда попадет и будет купаться, то очень даже неплохое расположение, место. К сожалению, поплавать не получится, но я заметил, что на крайнем понтоне был сначала красный флаг, а сейчас он уже желтый. Так что есть все-таки надежда, что течение и ветер немного станет спокойнее, и я смогу занырнуть хотя бы, как я хотел, на 5 минут, чтобы посмотреть вкратце, как здесь выглядит коралловый риф. Ну, друзья, раз нельзя плавать, то мы решили это время все равно не терять зря. И смотрите, нашли такие вот скалы. Получается, они находятся внизу пляжа. И получается очень красивые фотки. Смотрите, как много этих скал здесь. Так что, в принципе, пляж очень хорошо подходит для фотосессии, да? Все фотографии будут меня в Инстаграме. О, какая молодец, да? Да. Сразу не теряешь времени А и почему разрекламируешься. нет? Ну да. Да, ссылочка в описании, Да. да. Друзья, только что пока делали фотосессию для Русланы, я увидел, как кто-то умудрился все-таки пойти с маской и с ластами. Вот там на горизонте, где желтый флаг.
И он минуты через 2, если не раньше, уже назад, короче, вылез, потому что его начало кидать. И я все-таки понимаю, что это, скорее всего, небезопасно в такую вот погоду с ветром 29, как Руслана говорила. Сколько? 35, вот. Я уже ошибся, то с утра было 29. Нырять сюда с маской из ласта. Честно вам скажу, из-за этого я очень сильно расстроился. Но, как говорится, я надеюсь, что вы поддержите лайком хотя бы за то, что мы все равно по максимуму передаем вам всю атмосферу. Я надеюсь, что это видео будет тоже полезным для тех, кто будет ехать на пляж Пальма-Бич или с отеля Эль Меркато, или как-то своим ходом. Так что вот так вот, еще будем находиться здесь как минимум до обеда, а потом уже будем снимать для вас обзор отеля. Смотрите, еще такой нюанс. К нам только что подошел человек, который продает дайвинги. Он нам сказал, что в такую погоду очень хорошо погружаться. Я, конечно, не представляю, как это можно делать. Но он говорит, когда сильно жарко, то сильно плохо видно, плохой обзор под водой. А вот сейчас, именно в такую погоду, как сегодня, идеально можно погрузиться с баллоном и посмотреть подводный мир. Хотя я не помню, когда мы собирались ехать на дайвинг, когда был ветер, нам его отменили. Это как-то странно выглядит. Может, ему просто Да. надо было впарить? Я думаю, да, потому что мы 3 раза выезжали на дайвинг, и нам его отменяли. Да, Потому что из-за ветра. Из-за ветра. Хотя ветер был намного меньше, чем сейчас. Смотрите, друзья, какая жесть до сих пор происходит на пляже. Все ходят просто по понтону, смотрят на воду и возвращаются обратно, потому что купаться так или иначе сегодня не получится. Прямо шторм такой, знаете, конкретный. И вот этот желтый флаг, его просто забыли поменять. А на самом деле туда тоже не пускают. И я не пойму, он с полотенцами кто-то пошел. Опять будет пробовать кто-то Я нырять. думаю, да, но это как-то страшно. Не сильно в такую подходящий погоду. денек, да. Это идеальный день просто позагорать, пофоткаться. Да. Да, в такую погоду очень просто можно и быстро сгореть. Я думаю, что лучше все равно, что мы сюда приехали, хотя бы посмотрели, сняли обзор, чем просто бы кушали в отеле, да, Да, или понятно. спали. Потому что интересно посмотреть все пляжи, которые предоставляет отель. Да, а так бы был у нас, друзья, просто тюленей отдых. Так что вот так вот. Друзья, встает все ветренее и ветренее, поэтому, скорее всего, мы будем заканчивать наше пребывание на этом пляже. Я думаю, вам тоже слышно, как дует ветер. И пора уже как бы приехать на обед, чтобы его не пропустить. И после обеда, друзья, мы будем снимать полный обзор отеля Эль Меркато, так как много людей просили меня в инстаграме, чтобы я показал полностью весь отель. Номер, территорию, что есть в отеле, все расскажем про нюансы, так что будет следующее видео очень информативным и полезным. А если вам понравилось видео с пляжем, обязательно поддержите нас лайком, напишите свой комментарий, читаем все ваши комментарии, частично отвечаем. И до скорых встреч, совсем скоро мы с вами увидимся. Пока! Пока!